По поводу освиты мы принципиально подошли по, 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 к этому вопросу по-новому. Вот у них там осталось, по-моему, в 2018 году заложек освитной субвенции где-то полтора миллиона. Мы его сделали конкурс проектов учителей. Ну, про, не так просто, что раздать. А учителя защищали свои проекты, кому надо там, на класс химии, биологии. И эти деньги мы уже вкладывали как бы, в перспективу развития вот, освиты. Вот они выиграли, мы их профинансировали. Потом мы дополнительно, э, вы, у нас есть громадский бюджет. Э, в этом, через громадский бюджет, в области была программа местный, ну, местного бюджета, там Луганская область, 5 миллионов, выделяла при нашем софинансировании тоже мы там проекты, мы в прошлом году 16 проектов выиграли областных, в том числе и по освете. И вот учитель выигрывает там проект, да, и мы вообще не касаемся. Там класс, вот, классы делались так, как видит их учитель и как он хочет, чтобы они были такие классы. Они укомплектованы там интерактивными панелями, ну, новая мебель, новый интерьер, потолки такие, как они хотели. С какими-то там, как сказать, какие-то какие-то там у них там карты, времена года. И, ну, ну, интересно. А вот тут, тут мы как бы уже мы, мы делаем то, что учителя нам говорят, не то, что мы там, допустим, хотим, как мы видим. Идет инициатива от учителей снизу. Вот мы в прошлом году с ДФРР сработали, построили пять площадок с искусственным покрытием. Мы в селах даже их делаем. Вот в Демино у нас стоит, в Ямах стоит площадка, в Воеводске поставили площадку. Для того, чтобы молодежь занималась спортом, вот проводили турнир в Демино по мини-футболу, в Ямах проводили турнир по волейболу, ну, как бы активизировать, привлечь население к массовым видам спорта. За счет там, областного бюджета вот этого проекта, потом выиграли пару проектов, поставили эти уличные тренажеры в ложишь опять. По, там, согласно какой-то инструкции, там, где нет 700 человек, мы должны закрыть ФАПы. Ну, это неправильно. Вот мы их взяли на финансирование на свое, и этот фельдшер получает зарплату за счет субвенции с громады. Ну, мы профинансировали первичку на приобретение вот этих же костюмов, что, ну, анти вот эти ж средства, школы профинансировали, сейчас садики, ж, приобретение этих средств, маски, термометры. Все это дополнительно пришлось покупать. Ну, хотя оно в бюджете не было заложено, но пришлось как-то изыскивать дополнительные средства и за все это ну, покупать.